Всем привет, всем добрый вечер. Я хочу поздравить вас с наступившимся уже 25-м годом, пожелать вам всего-всего самого только хорошего, счастья, здоровья, успехов. Пусть все ваши, девочки, желания исполняются и мира на этой земле. Этот Новый год я начну с такого замечательного снеговика, которого я уже связала для того, чтобы попробовать, как он у меня будет выглядеть из плюшевой пряжи. Это бесплатная МК от одной девушки Александры. Все ее данные я поставлю под этим видео. Вы можете на ее страничке в Инстаграме также скачать эту схемку. Плюс я могу и саму схемку тоже, если у меня получится, ссылочку поставить, потому что я заметила, что если ссылку от этой схемки именно с этого сайта выставляешь, то она как будто бы обновляется, и потом она уже через какое-то время недействительна, нужно туда постоянно заходить. Поэтому на страничке у этой девушки вы найдете эту бесплатную схемку. Вот. Я связала вот это чудо, вот такое оно у меня получилось. В размере оно у меня 30 сантиметров. Мне очень понравилось. Использовала я для этого, девочки, велюр. Yarn Art велюр. Это 100 грамм на 170 метров. И крючок номер 3,5. Вы можете этого снеговика вязать с любой другой пряжи. Самое главное, чтобы был к нему к этой пряже был подходящий крючок. Просто берете другую пряжу, которая у вас есть, и вяжете вместе со мной по этому видео. Что мне для этого нужно? Я использовала глазки 12 миллиметров. В этом случае я хочу сейчас, если я буду с вами вязать, использовать голубые глаза. Вот, потому что мне все хочется как-то под шапочку, чтобы она подходила, а шапочка у нас будет в голубом цвете, девочки, вот в таком цвет морской волны. Вот, поэтому глазки у меня здесь 12 миллиметров, у меня есть и блестящие глазки, но у тех блестящих глазок у них ножка очень толстая, и так как велюр такая мелкая вязка, то ножка она не проходит через эту вязку, поэтому я решила взять вот такие самые простые глазки. Можно взять или вот такие 12 миллиметров, или у меня вот такие обыкновенные черные есть 14 миллиметров. Я посмотрю, какие буду использовать, но мне кажется, я возьму голубые. Вот. А так вы можете любые глазки здесь использовать. Носик мы будем вязать этим же крючком, и у меня есть вот такая пряжа. Это обыкновенный хлопок. У меня просто не было пряжи велюр в оранжевом цвете, поэтому я взяла обыкновенный вот такой хлопок. У меня, в принципе, хороший носик получился. Ротик, он не обязательно. Если вы хотите, вы можете его связать, или вы можете использовать... Я использовала в этом случае, вот, смотрите, если там внутрь заглянуть, вот такой язычок. Я уже часто его показывала у себя на видео везде. Я его просто отрезала покороче, намазала его секундным клеем, приложила, и он у меня бомбически здесь приклеен, что его ничто не отдерет. И никто не отдерет. Если у вас такого нету, то вы можете использовать для этого фетр. Есть такой штоф, да? Вы можете фетр использовать, или вы можете просто его связать. Вяжется это колечко амигуруми из 6 петелек. И все, затягиваете и туда прикладываете также, или пришиваете, или приклеиваете. Пришить просто, ну это нереально, это очень тяжело, такую мелочь пришить вот к этой пряже, потому что здесь все так оно набито, утянуто, и туда иголкой просто не подойти. Поэтому я вообще не вижу в этом проблем, когда чуть-чуть намазать клеем, приложить, и оно так же, как и пришито. Вот, потом у меня пуговички. Пуговички я брала коричневого цвета, они у меня 16 миллиметров, брала подходящий к ручкам. Можно любого другого цвета взять. Я вообще-то, если честно, хотела взять вот такого зеленого цвета, как это шапочка и шарфик, но у меня таких пуговичек не было, и взяла вот подходящий к ручкам, и они красиво смотрятся. Так, у меня ушло примерно 1,5 клубка вот этой пряжи. Шапочку я вязала из мохера. Я ее связала и вывернула, да, вот, связала, вывернула и начесала ее расческой для того, чтобы она была пушистая. Вот, если мы ее вяжем и также потом одеваем, то вся пушистая вязка, она остается внутри, и поэтому сколько бы вы там ни начесывали ее, весь мохер, он все равно остается внутри, поэтому ее лучше выворачивать. Но для этого нужно аккуратно вязать, чтобы вязка была с изнаночной стороны аккуратно. Но она видно, что, да, изнаночная сторона у нее всегда вязка немножко другая, чем лицевая. Она не такая красивая. Но когда мы вяжем из мохера, то, в принципе, этого сильно здесь незаметно. Самое главное ровно вязать все петельки, чтобы ровненькие были. Я использовала для этого снеговика сустав. Но схемка сама, она вяжется
голова вывязывается из тела, и я буду ее вывязывать для вас. Я просто хотела использовать, посмотреть, как он будет смотреться именно если, например, голову наклонить, да, в разные там позы поставить, пофотографировать. Она реально очень красиво смотрится. Но я знаю, что не у всех есть эти суставчики, поэтому я буду вот как автор вывязывала, я буду тоже вывязывать голову вместе с вами. Так, ручки. Ручки по схемке, они у автора вяжутся длиннее, но мне показалось, что для этой пряжи они сильно длинные, поэтому я в схемке чуть-чуть укоротила петли. Вы же смотрите, как вы хотите, да, если хотите руки длиннее, чтобы они до ножек там доходили, я не знаю, потому что снеговик есть снеговик, у него за место рук палки, да, но мне захотелось сделать чуть покороче, и я вставила вот такую вот проволоку. Филин, я не знаю, как называется, филинил, мне как-то писали, что-то такое филиновая, или, не знаю, девочки, у нас, я даже по-немецки не знаю, как она называется, но это вот такая проволока, которая вместе обмотана с штофом, и ручки я не наполняла, просто закручивала эту проволоку и вставляла внутрь. И тогда можно и тоже эти ручки загнуть так, как вам нравится, какие-то такие позы, чтобы чтобы руки не висели, а более такие веселенькие они у него были. Вот, руки я вязывала уже прям перед шеей, вязывала в тело. Вот. Ножки выглядят вот так. Они тоже вяжутся отдельно и пришиваются. Вот. Вы же сами смотрите. Или вы пришиваете, или капните чуть-чуть там горячий клей и приложите так, чтобы она потому что приклеена была и никуда они не денутся. Это уже вам всем на свое усмотрение. Так, ну вот такой замечательный у меня бубочка получился. Я его хочу с вами еще раз связать. И даже 2 раза. На русском и на немецком. Схемка сама выглядит вот так. Вот такой этот малыш. Я единственное, что сказала, я просто мордашку оформила по своему вкусу, да. А так схемка очень легкая и офигенно вяжется просто. Поэтому, девочки, не бойтесь. Все выглядит всего так очень много, но это не так страшно, как это выглядит. У нас будет белая пряжа. Такая же будет коричневая пряжа. Я уже по одной детальке связала для вас, да, чтобы потом уже быстро у меня шло. Потом варежка вяжется тоже отдельно. Она заполняется ватой. Одну я уже связала, одну свяжу с вами. Заполняется ватой, вставляется туда рука, и потом просто ниткой она насквозь вот так вот по кругу пришивается, эта рука. Вот. И автоматически стягивается этот рукавчик, и оно получается очень красиво. Вот как тут. Просто я вот по этому краю эту руку пришила. И туда же я вставляю вот эту вот проволоку. Не знаю, только хватит или нет. У меня всего лишь вот пару таких веточек. Насколько мне достаточно будет, я не знаю. Порой, может, у Стеллы еще что-то найду. Надо будет тоже завтра ее купить. Так, ножку я уже одну связала. Она выглядит вот так. Здесь просто она затягивается. И вот в этом месте она пришивается к телу. Или, как я сделала, например, я просто капнула горячий клей. Вот так вот приложила. Самое главное, чтобы нигде ничего не вытекало. И они у меня точно такой же эффект, как и пришили. Шапочку я буду вязать вот из этого цвета. Конечно, тоже было бы красиво, если был бы у меня красный махер, чтобы он весь был, да, в красные рукавички, красный махер. Не обязательно использовать для шапочки махер, можно взять эту же пряжу. Но мне хотелось эффект такой пушистый. Она совсем по-другому выглядит, если вяжутся шапочки вот с такого махера. У меня есть 2 клубка. У меня есть 2 клубка, и я буду вязать в двойную нить. В двойную нить, и крючок у меня был, когда я вязала ту шапочку, 4. Вот махер, он идет здесь сколько? 200 метров на 50 грамм. Вот у меня один клубок целый, и один есть уже, который когда-то что-то вязала, не знаю что. Я раньше вязала спицами таких снеговичков, и они у меня все были вот в таких нарядах, пушистых из махера. Мне так нравилось, поэтому у меня еще махера достаточно. На немецком я тоже буду делать, и у меня, наверное, там будет махер бордовый. Жаль, что у меня нету красного, но у меня есть вот такой махер. Очень такой волосатый, но он тоненький для шапочки, поэтому я буду брать вот этот и вот этот вдвойне. И буду вязать шапочку. И потом буду начесывать его, чтобы он был очень такой пушистый. Этот я буду делать на немецком языке. Так, ну, в принципе, все, что я хотела, я вам рассказала. Приступим тогда к вязанию. Мы, как всегда, начнем с самых маленьких деталей, чтобы они у нас уже были готовы, и чтобы мы потом по ходу дела их просто ввязывали. Я связала одну ножку, и вот точно такую же ножку сейчас мы свяжем с вами вместе.
В схемке есть кое-какие опечатки, да, поэтому я это все уже откоррегировала. Там был маленький такой момент. И просто слушайте меня и вяжем вместе, окей? Итак, для этого мы набираем с вами 7 воздушных петель. Так, сейчас, секундочку, я опущу немножко камеру. Так, набираем 7 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6 и 7. Теперь вяжем с вами от второй петли 5 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5. В последнюю петлю мы провязываем 3 столбика. 1, 2 и 3. Поворачиваем работу. Вяжем с вами 4 столбика и 1 прибавка. 1 столбик, 2. Здесь петли, они очень плохо видны, я просто вот на глаз, девочки. 3, 4. И в последнюю здесь петлю мы провязываем с вами 1 прибавку. Ставим здесь маркер. У нас сейчас с вами 14 столбиков. Следующий ряд мы провязываем 1 прибавку, провязываем 4 столбика, 1, 2, 3, 4, провязываем 3 прибавки. 1 прибавка, 2 и здесь еще, если я что-то видела, здесь 3. Так, далее мы вяжем с вами 4 столбика и 2 прибавки, это уже на другой стороне. 1, 2, 3, 4 и прибавки 2 штуки. 1 прибавка и вот тут 2 прибавка. У нас 20 столбиков с вами. Здесь я сейчас поставлю маркер. Вы, наверное, спросите, почему я такую тяжелую пряжу для этого выбрала. Да, мне и тоже не очень легко вязать, но у меня сейчас от наших всех видосов столько этих игрушек лежит, мне просто некуда их ложить. И если уже из велюра, из тоненькой пряжи, да, там снеговик 30 сантиметров получается, из Хималая Dolphin Baby, вы можете представить, что снеговик будет где-то, ну, я бы сказала, 45 сантиметров примерно. Просто куда мне их всех складывать? Поэтому маленькие, они такие няшные, такие хорошенькие, мне захотелось из этой нитки, но придется помучиться немного для меня. Так, следующий ряд. Мы провязываем с вами, у нас сейчас, я уже сказала, 20 столбиков, да? Мы провязываем 1 столбик, потом провязываем прибавка, далее провязываем 4 столбика. 1, 2, 3, 4. Теперь мы вяжем с вами 1 столбик, 1 прибавка, и так 3 раза. Столбик, прибавка, столбик, прибавка и еще раз столбик и
прибавка. Далее вяжем опять 4 столбика. Раз, два, три, 4. И вяжем столбик прибавка 2 раза. 1 столбик, 1 прибавка. Столбик и прибавка. У нас с вами сейчас 26 столбиков. Вот. Мы с вами провязываем 2 ряда. Нет, подождите, сейчас, подождите, 4. Мы провязываем 4 ряда, 26 столбиков. Без изменений, 4 ряда. Девочки, не 4, а 5 рядов. Я тут, у меня отпечатка самой. С 4 до 8 ряды идут 5 рядов. 4, 5, 6, 7, 8. Вот, 5 рядов провязываем с вами 26 столбиков. Так, я провязала 5 рядов, 26 столбиков, и теперь нам нужно в следующем ряду убрать 2 петельки, убрать 2 столбика. Мы просто, вот у нас ножка вот так идет, мы просто в этом краю делаем одну убавку, и в этом краю делаем одну убавку. У нас будет с вами 24 столбика. Вот, я просто провязываю сейчас вот на этой стороне одну убавку. Провязываю, потом, я не знаю, сколько там петелек получается, иду на другую сторону. На другой стороне делаю тоже одну убавку и вяжу до конца ряда. И у нас будет с вами 24 столбика. Так, сейчас еще пару петель. Вот тут я делаю одну убавочку. И провязываю до конца ряда. Довязала я до конца, и теперь мы делаем один ряд с убавками. Мы провязываем 2 столбика убавкой, так 6 раз. И у нас будет с вами 18 столбиков. Потом провязываем 3 ряда без изменения, 18 столбиков. Итак, вяжем 2 столбика, 1, 2, и теперь вяжем одну убавку. И так мы провязываем до конца ряда. 2 столбика, убавка, и так 6 раз. Один столбик, второй и убавка. Так провязываем, девочки, до конца ряда. У нас будет с вами 18 столбиков, и провязываем 3 ряда без изменения, 18 столбиков. Так, провязала я эти ряды. Следующий ряд мы делаем также 1 столбик, убавка, и так 6 раз. И потом 1 ряд без изменения, 12 столбиков. Так, провязала я, девочки, теперь мы вяжем с вами прибавки. Следующий ряд мы провязываем 1 столбик, прибавка, и так 6 раз. У нас будет опять 18 столбиков, и потом провязываем 3 ряда без изменения, 18 столбиков. При этом не забываем заполнять. Я сейчас тоже заполню ножку, чтобы она вот такую форму у меня имела. Окей? Итак, мы провязываем с вами 1 столбик, прибавка, и так 6 раз. Столбик и прибавка. Так 6 раз. Столбик, прибавка, столбик, прибавка. Так провязываем до конца ряда, и потом провязываем 3 ряда без изменений, 18 столбиков. Так, девочки, провязала я эти ряды, и у нас еще осталось 3 ряда. И ножка будет готова. Мы провязываем сейчас 1 столбик, 1 убавка, и так 6 раз. Потом провязываем 1 ряд без изменения, 12 столбиков. И последний ряд это 6 убавок. Вот, потом у нас получается вот такая вот дырочка. Мы ее затягиваем просто иголкой, и все. Окей? Итак, 1 столбик, 1 убавка, и так 6 раз. Столбик, убавка. Ну и так по кругу. Столбик, убавка. Столбик, убавка.
убавка. Так до конца ряда. Вот я провязала 6 раз. Заполняем пяточку эту, пожалуйста, ватой. И провязываем сейчас один ряд без изменения 12 столбиков. И потом один ряд только 6 убавок. Это каждые 2 петельки провязываем вместе. Так, довязала я эту пяточку. Потом я возьму цыганскую иголку и соберу просто по кругу все петельки и затяну. Сделаю узелок, и на этом ножка у нас готова. Так вот выглядят две ножки. Лишь бы они одинаковые были, потому что каждый раз, если через какое-то время ты вяжешь вторую ножку, она всегда почему-то по размеру получается меньше, чем другая. Не только у вас, у меня тоже это. Все зависит от плотности тоже вязания. Если сегодня хорошее настроение, вяжется легко. Не очень хорошее настроение, вяжется туго, да? От этого тоже большую роль играет. Так, ножки готовы, теперь вяжем с вами ручки. Так, будем вязать с вами руки, начнем вот с этой детали. Здесь вяжется 9 столбиков, 16 рядов. Окей? Итак, набираем в колечко амигуруми 6 столбиков. Раз, два, три, 4, 5 и 6. Если получится, затягиваем. И теперь мы делаем с вами прибавки. Один столбик прибавка, и так 3 раза. И у нас с вами будет 9 столбиков. Провязываем один столбик, одна прибавка. И так 3 раза. Один столбик, одна прибавка. И последний столбик и одна прибавка. Так, у нас сейчас 9 столбиков. Теперь мы по кругу вяжем просто 9 столбиков, 16 рядов, девочки. Окей? Провязываем вот такую длину колбаски. 16 рядов, просто по кругу 9 столбиков. Так, девочки, я провязала вот эту ручку. Теперь берем проволоку, вот я закрутила, да, несколько в одну такую плотную палочку и вставляю ее туда внутрь. Ватой я не наполняла. И теперь провязываем за обе стеночки. Провязываем за обе стенки, чтобы потом мы могли просто ввязать в тело. Так, вяжем за обе стеночки. Провязываем, ну, я думаю, наверное, 3 столбика здесь будет. Раз, два, три. Можно еще вот тут крайнюю тоже взять с собой. Так, длинную нам не надо оставлять, потому что это все ввязывается в тело. Вот такая ручка получается. Сейчас мы свяжем с вами варежку. Так, для рукавички нам нужно сперва связать 2 пальчика. Да? Для этого мы набираем в кольцо амигуруми 6 столбиков и делаем 6 прибавок. Раз, два, три, 4, 5 и 6. Затягиваем и вяжем с вами 6 прибавок, и потом вяжем 2 ряда без изменения 12 столбиков. Такие у нас будет 2 пальчика. Так, одна прибавка, вторая прибавка, третья, четвертая,
5 и 6 прибавка. У нас сейчас 12 столбиков. Провязываем, девочки, 2 ряда без изменения, 12 столбиков. Делаем соединительную петлю, и нить можно отрезать. Да, и таких вот провязываем 2 пальчика. Повторяю еще раз, у нас сейчас 12 столбиков, провязываем 2 ряда, 12 столбиков. Так, пальчик я связала, теперь вяжем саму ладошку. Для этого также мы набираем 6 столбиков в колечко и вяжем 6 прибавок. Так, 1 столбик, 2, 3, 4, 5 и 6 столбик затягиваем. Так, и теперь мы вяжем 6 прибавок, девочки. Провязываем 6 прибавок. Провязала. Теперь вяжем с вами следующие ряды. Провязываем 1 столбик, 1 прибавка, и так 6 раз. У нас будет 18 столбиков. Следующий ряд провязываем 2 столбика, прибавка, и так 6 раз. У нас будет 24 столбика. Потом провязываем 2 ряда без изменения, 24 столбика. Окей, поставим здесь для себя маркер, чтобы не спутаться или сбиться. Итак, первый ряд, как я вам сказала, провязываем 1 столбик и провязываем 1 прибавку. И так весь ряд. 6 раз, да? 1 столбик, 1 прибавка. Столбик, прибавка. Столбик, прибавка. И последний мне еще столбик и прибавка. А нет, еще один. Тут у меня маркер. Вот еще один столбик и прибавка. У меня сейчас 18 столбиков. Точно так же провязываем следующий ряд, только провязываем уже 2 столбика, прибавка, и так весь ряд. Потом провязываем 5 и 6 ряды, 24 столбика, 2 ряда, 2 ряда без изменений, 24 столбика. Так, я провязала эти ряды. Теперь мы будем с вами ввязывать палец. Для этого мы сперва провязываем с вами 10 столбиков без изменений. Я поставила маркер здесь, да, чтобы видно было конец и начало ряда. Провязываем 10 столбиков. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и 10. Так, теперь берем пальчик и мы вяжем 4 столбика по пальчику. Так, вот эти ниточки, их можно спрятать внутри. Они, в принципе, нам не нужны. Вот. Можно покороче их отрезать, если вы хотите. Мне они не мешают. Так, теперь я иду... Ну, я всегда люблю брать вот эту чистую сторону. Не там, где у нас закончилась, да, а вот именно где-нибудь здесь. Ввожу изнутри крючок в палец и провязываю вместе с ладошкой. Провязываю 4 столбика. Так, 1 столбик. Теперь в следующую петлю и в ладошку. 2 столбик. И так далее. 3 и последний 4. Так, теперь провязываем до конца ряда 10 столбиков. У нас остается так же, как и было, 24 столбика. Окей, провязываем 10 столбиков. Так, провязала. Теперь мы вяжем один ряд 28 столбиков. Это значит, мы провязываем вот эти 10,
Потом у нас тут осталось 8 столбиков и остальные 10. Провязываем так 28 столбиков. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Теперь мы провязываем 8 столбиков по пальчику самому. Здесь затягиваем хорошо. 1 столбик, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. И провязываем остальные 10 столбиков до начала ряда. Хорошо здесь затягиваем. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вот у нас 28 столбиков сейчас на этой варежке. Теперь мы будем делать с вами убавки, девочки. Для этого мы провязываем сейчас сперва 9 столбиков. Так, провязала 9 столбиков. Теперь у нас следующие столбики мы делаем убавку. Вот следующие 2 столбика, вот этот и вот этот, мы делаем здесь одну убавочку. Теперь провязываем 6 столбиков по пальчику. Раз, два, 3, 4, 5, 6. Теперь здесь точно так же делаем одну убавочку. Так, вот петля и вот петля. Убавили. И теперь вяжем 9 столбиков до конца ряда. У нас с вами будет 26 столбиков. 3, 4, 5, 6, 7, 8 и 9. Вот так у нас получается красиво. Теперь мы... Так, резкость, все нормально. Теперь мы точно так же убавляем еще раз. Мы вяжем сперва 8 столбиков, потом делаем одну убавку. Так, провязала я 8 столбиков, и теперь мы делаем здесь одну убавку. Так, убавила, и теперь мы провязываем 6 столбиков по пальчику. Раз, два, 3, 4, 5, 6. Теперь делаем опять здесь одну убавку и провязываем с вами 8 столбиков до конца ряда. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7 и 8. У нас 24 столбика. Сейчас мы можем маркер поднять наверх. Следующий ряд вяжем, девочки. 7 столбиков, 1 убавка. Провязываем 7 столбиков, 1 убавка. Провязала. Теперь мы вяжем 2 столбика по пальчику. 1, 2. Теперь мы делаем одну убавочку. Теперь провязываем 2 столбика опять по пальчику и провязываем одну убавку. До конца ряда у нас остается 8 столбиков.
провязываем. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7 и 8. Вот. У нас сейчас 21 столбик. Так. 21 столбик. Нам нужно будет сейчас в следующем ряду сделать убавки. Вот. Здесь не важно, в каком порядке вы их будете делать, да? Я делала так, что один столбик убавка, один столбик убавка. Но самое главное подсчитывать, что сколько мы делаем убавок, потому что здесь неровное число петель именно для этих убавок, чтобы 6 раз убавить. Поэтому или вы примерно здесь себе смотрите, да, например, здесь одну убавку, здесь вот одна, вторая, третья, четвертая, там пятая, шестая. Или мы чередуем один столбик убавка, и там в конце, если останутся пару петель больше, это не страшно. Нам самое главное выйти на количество петель 15, чтобы у нас было 15 петель, девочки. Для чего? Потому что у меня не получалось сделать так, чтобы эта рукавица, она сужалась до такой степени, чтобы у нас потом очень хорошо вставлялась эта рука, и она сильно не болталась в варежке. Да? У нас еще, конечно, вяжется манжет, но когда я пробного снеговика вязала, мне очень сильно хотелось еще один ряд сделать с 6 убавками, чтобы она так плавно перешла вот эту узенькую рукавичку. Свяжем потом еще манжет 2 ряда, и потом можно будет ее вот к этой тоненькой веточке хорошо пришить. Вот, чтобы не было такого, чтобы у нас рука болталась в варежке. Для этого, ну я не знаю, я могу вместе с вами. Сейчас у меня на данный момент 21 столбик. И вот следующий ряд мы можем сделать так, например, да, если мы будем убавлять 18 петель, было бы ровное количество, да, чтобы так и сделать, убавить там один столбик, убавка. Мы можем чередовать. Самое главное, чтобы убрать 6 петель, раскидать просто по всему ряду их, и все. Так, я сделаю сейчас один столбик, одна убавка. Вот запоминаю ее, одну я уже убрала. Сделаю теперь 2 столбика, одна убавка. Так, вот вторая петля убавила. Далее столбик, убавка. Третья убавка у меня уже. Еще 3 убавки мне до конца ряда сделать. Например, можно сделать здесь столбик, убавка, это будет 4. И столбик. Сделаю еще один столбик. Убавка, это будет 5 уже убавка. Ну и здесь давайте сделаем один столбик и одна убавка. Вот. Ну вот как-то в этом порядке. У меня сейчас здесь, девочки, 15 столбиков. Теперь мы больше никаких убавлений делать не будем. Мы просто потом уже наполняем варежкой. Она очень симпатичная получилась, потому что она вот здесь именно по краям убавлялась, где этот пальчик. В принципе, классно задумана автором. Единственное, что она мне в конце была немножко даже с помощью манжета широковатая для вот этой вот ручки. Поэтому я захотела еще сделать эти пару бабочек. Так, теперь мы с вами сделаем манжет. Для этого мы берем белую пряжу. Так, я сперва вытяну вот эту красную петлю и сделаю сейчас смену. Так, вот у меня петлю я эту красную еще вытянула. Теперь я беру белую нить и протягиваю ее через эти 2. Красную немножечко затягиваем, и все мы кладем на работу, чтобы это все провязать вместе. Так, я делаю таким методом манжет. Автор брала такую пушистую нитку, и так как у меня нету ее, этой пушистой нитки, я хочу использовать эту же нить, но буду делать ее с полустолбиками. Тогда она будет полнее, пушистее казаться. И это будет заменять ту нить, которую использовал автор. Окей? Итак, накид ввожу и провязываю столбик. Или полустолбик он называется. Я уже забыла, как они называются. Я 100 лет его не вязала. Ну, вот полустолбик с накидом, так? Опять накид, вводим следующий столбик
И провязываем вот таким методом. Накид. Короче, следующий. И так вот 15 столбиков мы провязываем. И будет даже очень симпатично смотреться. Так, эти ниточки мы можем уже спрятать туда внутрь. И провязываем так по всему ряду. Провязываем так до конца ряда. Так, девочки, вот тут я остановилась. Теперь будем немножечко здесь химичить. Я сейчас этот ряд еще раз также провяжу в эти же петли. Так, вот здесь я хочу сделать вот такой вот выкрутас. Сделать вот такой переход. Теперь опять точно так же полустолбики с накидом. В эти же петли мы проходим по верху. Немножечко ниточку такую делаем лёка, да, такую немножко ее не сильно затягиваем. И провязываем прям вот по верху этого манжета. Просто чтобы он пышнее казался, толще он будет казаться и красивее. Буквально вот в эти же петли, как обвязываю этот манжет еще раз. Немножко нитку вытягиваем, чтобы она сильно манжет не стягивалась, да, чтобы она как-то более-менее так мягко смотрелась. Я иногда уже даже не знаю, какие слова подобрать. Так, сейчас посмотрим, что тут получается. Вот видите разницу? Или вот так, или вот так. Красивее же, да? Так, где я уже была? Тут я была, тут еще не была. Так, сейчас. Некоторые косячки можно вот таким методом, даже вот этот переход, который получается не всегда ровно, его можно закрыть именно вот этим методом. Вот тут, да? Сейчас попробую. Где я была? Я тут была. Ладно, сюда пойду. Вот можно здесь еще раз куда-нибудь вот сюда так войти. Вот. Делаем соединительную петлю. Я на всякий случай эту нить подлиннее оставлю, потому что у меня получилось одну руку этой ниткой прошить. Но не факт, что у вас получится, потому что эта нитка, она немножечко такая, она крошится. Если она в одном месте раскрошится, то все, потом ее надо отрезать и брать. Вообще, я вам советую взять обыкновенную нитку. Белую хлопчатую. Вот. Вот так получается, девочки, варежка. Вот тут у меня переход этот. Красиво, в принципе, смотрится. Теперь я попробую эту нить вот тут вытянуть внутрь туда. Надо будет отрезать. И потом я попробую ей сейчас пришить руку, показать вам, как я это пришивала. Наполняем варежку ватой. Ну, я наполняю так, чтобы у меня рука вот однозначно вот до этого места только была, да, не глубже. Вот как-то вот так она была, чтобы она, вот настолько она ушла туда внутрь. Так, заполняем варежку и приготавливаем. Я возьму, попробую я цыганской иголкой. Хотя я хочу попробовать. Я не хочу сейчас экстра еще всяких других ниток доставать. Я хочу ей попробовать затянуть эту варежку, если у меня получится. Вы сперва посмотрите, окей? Так, девочки, взяла цыганскую иголку. Теперь берем руку и смотрим так. У нас вот эта часть, она будет ввязываться в тело. На это надо обратить внимание, да, чтобы не пришить как-то криво эту варежку. Я, в принципе, когда вот ввязала эти руки в тело, только тогда я варежку пришивала. Вот, ну, можно и сейчас вот сделать, чтобы потом уже этого целого снеговика не крутить. Это может даже проще держать только руку
в руке, да, чем самого снеговика. Но нужно обратить внимание, что вот эта часть потом она ввязывается в тело, чтобы вот эта варежка, она была правильно позиционирована. Окей? Итак, раз это вот так, значит, я думаю, что вот так она должна быть пришита. С другой стороны точно так же, но даже если мы точно так же 2 варежки пришьем, то ее можно перевернуть. Тогда она вот с другой стороны, эта часть будет ввязываться в тело. Так. Вывожу эту нить сюда, вниз. Теперь вставляю руку. У меня он ватой заполнена буквально до манжета. Вставляю руку. И один раз вот петельку смещения делаю в сторону, прям под манжетом. И один раз я прям насквозь пройду. Насквозь прям пройду. И выйду вот здесь, чтобы просто у меня рука уже это держалась, да, и она не крутилась. Вот так. Теперь она у нас 100% держится. Вот. И теперь можно вводить, ну и пришивать, девочки. Я не знаю, как у вас будет получаться, но мы должны обязательно цеплять эту ручку, чтобы она потом была у нас фест. Ну, плотно прилегала. Чуть-чуть затягиваем. Теперь сюда смещение, делаем петлю и иду в другую сторону. Может быть, у вас другая есть техника пришивания. Я как-то так приловчилась, и мне она не показалась тяжело или еще что-то. Затягиваем. Сюда смещаюсь. Потом опять здесь выхожу. Когда затягиваю, потом я уже вижу, где я пришила. Например, здесь оно у меня уже сидит плотно, а здесь нет. Вот сюда иду. Здесь выхожу. Затягиваю. Теперь я сюда и здесь выхожу. И все время я через эту руку прохожу, и она уже никуда не денется. В принципе, ее достаточно пару стежков таких сделать, и все. И она 100% фест. Самое главное, что потом обратить на манжет, чтобы он был как равномерно затянут, да. Не так, что здесь у меня затянуто, здесь нет. Вот тут, например, затянуто, здесь нет. И вот теперь можно просто один раз пройтись по кругу. Может быть, даже сразу это нужно и делать. Я говорю, у каждого своя техника пришивания. Я вообще не люблю пришивать. Раз, затянула. Я люблю, чтобы все у меня уже или вывязано было, или на суставчиках. Ну, ленивая я, что касается пришивания. Хотя я могу шить тоже, но мне по душе больше вязать. Так, где еще? Вот здесь вот еще можно затянуть. Вот это место, вот оно. Прям вот кричит. Затяни меня. Так. И все. Немножечко оттопыриваем этот манжет. И получается вот такая рука. Ну вот здесь еще можно один раз. Я вижу, что здесь лёка. Вот сюда я иду. Смотрите, кстати, нитка держится, да, не пушится. Сюда войду и получится туда насквозь. Вот так. И затягиваем. Так. Теперь вроде бы все как будто бы равномерно. Делаем узелок и прячем нить внутри. Можно прям в саму варежку туда ее. Вот так. И я пойду вот сюда. И нить отрежем. Точно так же делаем вторую. Немножечко выравниваем этот манжет. Если не на 100%, все ровно, не страшно, девочки. Пальчик немножко. Все так выравниваем. Вот одна рука.
она будет потом вот так ввязываться в тело. Точно так же делается другая, и потом мы можем просто перевернуть, и все, пальчик должен наверх смотреть. Окей? Вот. Теперь будем вязать с вами нос. Для меня было самое тяжело нос, не потому что тяжело по схемке, а потому что нитка хлопок, и она такая жесткая. Чувствуется разница, переход, да, с плюша на хлопок. У меня пальцы всегда потом болят. Но зато, если его связать, постараться, он такой плотный, легко его пришить тонкой ниткой. И он прям, его можно и даже загнуть немножко, чтобы он такой не прямой был, а вот загнутый наверх. Красиво смотрится. Сейчас, девочки. Так, девочки, берем оранжевую нить, вяжем нос, вяжем морковку. Так, у меня этот же крючок 3,5, и нитка эта хлопковая, я бы не сказала, что она такая тоненькая. Мне кажется, с этой велюровой она почти на одном уровне, только та более пушистая, а это нет. Итак, мы набираем 12 воздушных, воздушных петель. Мы набираем 12 воздушных петель. Так, одна петля, вторая, третья, четвертая, пятая, шестая и так далее, 12. Теперь соединяем это в колечко и вяжем 2 ряда 12 столбиков, девочки, по колечку. Тут первый столбик в первую воздушную петлю. Сейчас еще эта нитка, она такая, знаете, вся слоеная, и будет немножко мне тяжеловато, но я помучаюсь. Вы возьмите себе нитку полегче, да? Итак, я сделаю здесь воздушную петлю и провязываем теперь 12 столбиков без накида, 2 ряда. Это вот в каждую воздушную петлю я провязываю вот такой вот столбик без накида. Провязала эти 2 ряда, и теперь мы вяжем с вами следующий ряд. Провязываем 4 столбика, убавка, 4 столбика, убавка, да? Итак, провязываем 1 столбик, второй, третий и четвертый. И делаем теперь одну убавку. Нитка немножко грубоватая, смотрится грубо, когда мы ее вяжем, но когда уже все пришито, она как-то смотрится даже и очень ничего. 1 столбик, второй столбик, третий, четвертый, и делаем одну убавку. У нас сейчас 10 столбиков. Так, следующий ряд у нас 3 столбика убавка, 3 столбика убавка. Окей, у нас будет 8 столбиков. Точно так же, как это, только мы провязываем не 4 столбика, а 3 столбика. 3 столбика убавка, 3 столбика убавка. Потом один ряд без изменения, 8 столбиков. Так, девочки, провязала эти ряды. Вот такая у меня морковочка получается. И у нас еще 2 ряда осталось. Мы провязываем сейчас 2 столбика убавка, 2 столбика убавка. У нас будет 6 столбиков. А потом мы вяжем просто 3 убавки и нить стянуть. И все. Окей, провязываем этот ряд. 2 столбика убавка, 2 столбика убавка. Вот, я провязала. У меня сейчас 6 столбиков. И теперь я должна сделать просто 3 убавки. Окей? Для этого сейчас, чтобы на этом кончике сделать эти убавки, я возьму крючок еще чуть потоньше. И потом я провяжу 3 раза 2 петельки вместе. У нас останется тут маленькая дырочка. Просто нить отрезаем и затягиваем этот кусочек. Окей? Так, я нашла себе 2,5. Сейчас попробую. Нам нужно просто 3 убавки сделать.
Очень жесткая нитка. Так, тут у меня одна убавка. Ну, и тем самым уже и кончик носика он формируется. Не скользкая у меня здесь игла. Не хочет она у меня скользить. Упс, скользить. Это была одна убавка. Сейчас попробую. Посмотрим, может быть, мне хватит 2 убавки. Остальное я просто затяну. Так, вот это вот. Если бы я взяла нить потоньше, носик был бы маленький у меня. Он бы не был бы пропорционально. Короче, девочки, мне кажется, я уже здесь это не убавлю. Мне нужно будет взять иглу и иглой эти петельки собирать, потому что нить толстая. И затягивать в такую остренькую пипочку. Не знаю, но у меня, я уже вязала же, и у меня там получилось. А здесь что-то она выпендривается. Смотрите-ка, деловая. Ну-ка, если я их стяну пока без убавки. А тут попробую сейчас эту убавочку сделать. Игла беспонтовая. Так. Мне бы вот сюда еще войти. Меня тут не ждут, а я насильно туда хочу. Ёкарный бабай. Короче, не буду я здесь мучиться. Я сейчас это отрежу. И вот этот вот кончик, я его стяну этой иглой. И у меня будет... Мне надо, чтобы мне просто здесь вот эти петельки в одну стянулись, и одна была такая симпатичная пипочка. Окей? Я не могу их больше убавить, потому что, ну, мне не по силам. Сейчас. Ну, сейчас посмотрим. Здесь я могу только, наверное, цыганскую углу взять. И она сейчас тоже будет выпендриваться. Ну, сейчас как-нибудь затяну. Да нет, смотри, все идет как по маслу. Так. Ну-ка. Просто стянуть надо. Без большого узелка на кончике. Вот так он должен быть. Смотри. Ничего же вроде бы. Нормально. Так, теперь вот хочется, чтобы она держалась. Если сейчас я тут узел затяну, это тоже нехорошо. Будет шишка. Не хочу шишки на носу. Так, сейчас подожди. Еще раз. Сюда. Но узел все равно надо, она развяжется. Подожди. Сейчас что-нибудь я нахимичу. Так. Так. И теперь ее надо внутрь туда. Так, вот такая у меня получилась пипочка. Сбоку она даже и ничего. Так, вот эта часть, где-то тут такая углубленная часть, вот эта часть, она идет вниз. Значит, вот это идет наверх. Ну и будем загибать так, как нам надо. Подгибаем под себя. Вот так. Эти все нитки можно туда спрятать. Немножечко ваты еще, да, чтобы просто для стабильности. Хотя мне кажется, что в этот нос даже вата не нужна. Она как камень такая нитка. Ну, это я сама выбрала такое. Самое главное найти форму. Вот это должно быть снизу. Я имею в виду найти форму, как ее пришивать. Вот эта часть, она должна быть снизу. Вот эта часть должна быть наверх. Когда он пришьется, в принципе, он ровно убавлен, что здесь нету никакой формы. Но мы можем его сами так гнуть. Это вот плюс вот в этой нитке, что ты ее потом можешь гнуть так, как тебе надо. Еще ватой, потом я беру тоненькую иголку, оранжевую ниточку и пришиваю уже в самом в конце, когда мы сделаем все утяжки, окей? Ну вот это, если честно, это для меня самое муторное, но самое такое зюсь
остатки. Все, девочки, будем вязать теперь тело. Слава богу. Фу. Итак, для тела нам нужно будет сперва связать вот такие две детальки. Тело начинаем вязать с ног, да? Такие две детальки. Одну детальку я уже связала, вторую детальку будем сейчас связать с вами вместе. Для этого мы в кольцо амигуруми вяжем 6 столбиков и делаем 6 прибавок, девочки. Вот как всегда. Окей? 6 столбиков, затягиваем кольцо и потом провязываем с вами 6 прибавок. Я думаю, что это не обязательно показывать, потому что это в каждом сейчас моменте повторяется все одно и то же. 2, 4, 6. Так, провязываем теперь 6 прибавок. Так, провязала. Теперь мы делаем аналогично другие прибавки, как всегда по кругу. Мы провязываем сейчас один столбик, одна прибавка, и так 6 раз. И следующий ряд провязываем 2 столбика, одна прибавка, и так 6 раз. У нас с вами будет 24 столбика. Потом провязываем один ряд без изменения, 24 столбика. Так, я провязала эти ряды, и еще один ряд у нас остался с прибавками. Это 3 столбика прибавка, и так 6 раз. У нас будет с вами 30 столбиков. На одной детали вы можете нить оборвать и сделать соединительную петлю, а на второй детали мы нить оставляем и будем соединять эти две детали. Итак, мы провязываем еще 3 столбика прибавка, и так 6 раз.